Всем привет! С вами передача «Вокзал для двоих» и я ее ведущая Алина Басиева и Руслан Кабалотти. Алина, ты, конечно же, знаешь, что Цейское ущелье – это край волшебных красот, величественных горных вершин, ледников, альпийских лугов, бурных горных рек и, конечно же, водопадов. И там много святилищ. Ты знаешь, что много святилищ? И поэтому все туристы со всего мира устремляются в Цейское ущелье. Ну правильно, из самых отдаленных уголков России и зарубежья люди разных возрастов приезжают в Северную Осетию, чтобы своими глазами увидеть и насладиться красотами природы Северной Осетии. В частности, Цейского ущелья, потому что мы сегодня туда должны отправиться. Так, мы последуем их примеру, и вы устраивайтесь поудобнее и поехали! Не мальчишься под ногами. Не мельтишь под ногами. Вау! Хотелось вырваться в горы. Там настолько красиво. Воздух, воздух. О, Мы едем за этой красотой, за этой энергией. Здорово, что можно у себя в стране путешествовать и наслаждаться, дзен ловить. Шагациков, Дон. Шагациком. Нашла себе с кем проехаться. Это сказки, ледник. Вот эта канатная дорога ведет прямо туда, да? 5 селфи, наверное, снимает. И щелк, и щелк. Алло. Что Ты что, здесь уснул, что ли? Ой, я хотел рассвет встретить, а опять пропустил, опять. Дорога ведет в сторону Алагирского района и займет примерно 30 минут езды. Доехав до Алагира, мы свернули в сторону Северо-Осетинского государственного природного заповедника. Руслан, а ты знал, что все Цейское ущелье является государственным заповедником? Нет. И вообще я считаю большим упущением, если мы с тобой сегодня не воспользуемся услугами профессионального экскурсовода. Конечно, конечно. Да, ну вот благодаря работе заповедника в Северной Осетии обустроены экологические маршруты. И по одному из них мы сегодня с тобой пройдемся. О, интересно. Экологический маршрут. Как-то Это ты где-то там? не заинтересован вообще. Честно говоря, меня сбивает вот эта калина. Посмотри, какая она красивая. Так ее взять, растолочь, сахаром засыпать. Вот я тебе про Кипятком. заповедник, а ты про калину. А, ладно. Ты делаешь? Что я делаю? Ты знаешь, какой питательный Ну не ешь. орех? Они же не мытые. Это алыча. Я с голоду умру. Мы вообще-то сюда пришли не есть, а работать. И вообще я предлагаю начать свое путешествие с главного офиса заповедника и познакомиться с главным специалистом по горным копытным. Как тебе такое словосочетание? Горнокопытным очень интересно. Да, а кандидатом биологических наук Павлом Вейнбергом. Павлом Вейнбергом. Ну, ты хочешь сказать, что он знает все про эти горы и про тех, кто здесь обитает? Да. Да? Видишь, я догадался. Как раз нас уже ждут. Здравствуйте. Здрасте, здрасте. Юрьевич. Павел Йоилич. Да, по отчеству. Очень приятно. Нам Очень приятно. Да. А вот мы сейчас находимся на территории главного офиса, правильно? Да. У вас здесь ремонт сейчас, насколько мы знаем, да? Да, вот в этом здании капремонт начнется скоро, и поэтому мы перебрались в здание музея. А можно по вашей территории пройти? Здесь так живописно все. Ну да, запросто. Знакомьтесь, ведущий научный сотрудник Северо-Осетинского государственного природного заповедника, всемирно известный териолог, специалист по млекопитающим. Он работает в составе международных научных экспедиций, изъездил многие горные страны мира и почти все горные территории России. С его именем считаются мировые эксперты. Он исследует горнокопытных фауны планеты. Вы когда сюда приехали в Осетию? Я знаю, что вы родились совершенно в другом месте. Да, я родился в Риге, там закончил университет, в Осетию приехал в 1975 году. Я, естественно, совершенно не думал, что я тут
Задержусь, да, на 46 лет, вообще нет. 46 лет! Что заставило вас остаться? 46. Ну, вы знаете как, в заповедники люди приезжают, научные сотрудники, с такими мыслями. Вот я соберу материал, защищу диссертацию и куда-нибудь. Да. Вот. Ну, а кто-то остается, потому что многим нравится. И мне тоже понравилось, потом у меня жена Стинка. О, ну, Да. это, наверное, главная причина, скорее всего, да? Нет, я бы так не сказал, нет. Это уже территория заповедника вообще? Да, это отдельный участок, 9 гектар, который формально считается территорией заповедника. Но основная территория, 29 с чем-то тысяч гектар, у нас от Бурона и наверх. Значит, от Цельского хребта до Феогдонского ущелья. И отдельный участок еще вот здесь, Шуби, 3000 гектар. Наряду с международными исследованиями Павел Йоэлич ведет в родном заповеднике большую часть повседневной рутинной зоологической работы. Организует учеты диких зверей и сам участвует в них, преодолевая маршруты разной сложности. В чем заключается ваша работа в заповеднике? Есть такое модное слово «мониторинг». Так. На самом деле это просто слежение. Мы отслеживаем явления, которые происходят, вот я, например, в популяциях крупных и средних млекопитающих. Когда у них появляется молодняк, сколько выживает, когда у них начинается сезон размножения, заканчивается, когда они линяют, что они кушают, куда они ходят. Вот как раз для этого очень хороши фотоловушки. Наблюдать за лесными животными очень сложно. В горах животных видно. Там открытая местность. За горными копытными можно наблюдать. За лесными наблюдать практически не получается. А вот интересно, какие животные были сюда завезены для обитания, развития, размножения? Тенденция обогащения фауны, это так называлось, сейчас такая деятельность запрещена. Почему? Потому что есть аборигенные виды животных и растений. А вот, например, вы знаете, что белка у нас завезенный вид? Нет. На Кавказе не было белки. У нас завезенный вид американская норка, из-за чего, по-видимому, исчезла европейская норка, наш аборигенный вид. Она ее выдавила, вытеснила? По сути дела, да, вытеснила. Да. Все чужеродное запрещено привозить. А То если есть... оно уже обитало здесь? А это другое, это реакклиматизация или восстановление. Вот, например, зубр. Да? Зубр здесь был. Он в республике на территории Осетии исчез, по-видимому, в конце 18-го, может быть, в начале 19 веков. Да? Вот это вполне нормально, и это, более того, это поощряется, по всему миру такое делается. То есть восстановление видов, когда-то обитавших. А есть те, которые занесены в Красную книгу? Да, ну вот, например, зубр, он и в международной, и в российской, и в нашей. Потом, например, вот эта вот несчастная европейская норка, которой, по сути дела, уже нету в республике, она, может быть, сохранилась только на Западном Кавказе. Выдра в Красной книге. Перевязка, очень редкий тоже такой родственник куницы, очень странный зверек, который у нас может быть только в Моздоке. А почему перевязка? Перевязки делает? Нет. Дело в том, что у нее такая странная окраска из полос и пятен. Ну вот перевязь, да, ну вот что-то такое вот. Птицы многие занесены, скажем, хищные птицы, почти все. Скажем, сип, бородач, беркут, все в Красной книге. Вот я могу сказать, вы своего рода такая энциклопедия, которую нужно читать и читать. Давайте вы завтра вместе с нами встретитесь и пойдем в поход. И вы нам все расскажете. Вы согласны? Согласен. Вот в этой обувке пойдете? К сожалению, да. А мне подходит? У вас лучше, да. Просто мне жалко белые кроссовочки. А это походные, А мы их ничего покрасим. страшного. Ну хорошо, ладно, хорошо. Соглашаетесь? Да. Тогда до завтра. До завтра. Ну все, тогда до встречи. Да. Спасибо, до свидания. До свидания. А ты остаешься? До встречи. Да, до свидания. Да, интересные люди, вообще интересные. Да.
На расстоянии 8 километров от окраины города Алагир по правую сторону расположен памятник Уаштерджи, покровителю мужчин, воинов и путников. Он был установлен в 1995 году на высоте 22 метров. Вес памятника 28 тонн. Автор, скульптор Николай Ходов. У нас была возможность наблюдать за потоком туристов, которых привлекает этот скульптурный объект. Рады вас приветствовать на нашей земле. Как вы здесь вообще оказались? Хотелось вырваться в горы. Вот вчера прилетели с друзьями, вообще ничего не знали. Вот нашли гида, который нам все покажет. Будет нас удивлять сегодня весь день. А какой-то акцент у вас не русский. Откуда вы, ребята? Мы из Москвы, но по крови нет. А какие впечатления? Вот вы второй день уже... Классные впечатления. Ну, какие могут впечатления от гор? Ну, это же горы. А вообще вы в Осетии первый раз? Да. Ну, я думаю, вы увезете с собой немало эмоций, и в основном все будут хорошего... Уже А настоящие пироги уже пробовали? Местные? Честно, у нас настоящие? вчера был такой пирожный день, что мы уже количество теста съеденное вчера уже нас это... А мясо почему не ели? Мясо. Вот сегодня день мяса будет у нас, да. Правильно. Ну, надеемся, что ваше путешествие будет тоже классным. Спасибо. Приезжайте еще. Давайте, ребят, пока. Спасибо. Мы приехали из Ямало-Ненецкого округа. О, как далеко. Полуостров Ямал. Круто. Наше, которое самое богатство России. Знаем. Нефть и газ. А вы привезли с собой нефть? Нет. Скажите, почему вы вообще выбрали Северную Осетию? Что вас привлекло? Северную Осетию, мы уже как пенсионеры. И мы ездили и в Донбай ездили, и на Эльбрус ездили. По интернету посмотрели, что есть такие красивые места, как Цейское, Дегорское ущелье. Там настолько красиво. Мы едем за этой красотой, за этой энергией, за продлением нашей жизни. Привет вам с Ямала! Живописная дорога Транскавказской магистрали заставляет замереть перед величием природы. Скалы в обрамлении лесного массива словно приковывают взгляд. Так незаметно вы приблизитесь к указателю с табличкой «Цей». Сворачиваем сюда. По дороге мы приостановились у арт-объекта на реке Ардон. Этот рог символизирует изобилие, уважение. В недавнем прошлом почетные старшие, осетин, возносили молитвы с рогом, наполненным астинским пивом в руках. Он вручался особо отличившимся, почетным гостям и победителям скачек. Особо часто использовались рога тура, но добыть рог, согласно преданиям, удавалось не каждому, потому что покровитель лесных зверей Авшати особо зорко следил за этим процессом. Его 5-метровая крепкая фигура высится при заезде в Цейскую котловину. Руслан, я тебя сейчас обрадую. Мы сейчас будем подниматься вот на эту гору. На гору, опять на гору. Там гора, здесь гора. Что, на все горы подниматься? Руслан, ты не понимаешь, самая красота находится наверху. Смотри, шиповник валяется. Это шиповник? Красный? А какой чай можно приготовить? А что, так можно забирать? Это же чужое. Ну, я знаю, но здесь уже собрано, не видишь, готово. А ну положите это чужое имущество! Это ты забрал. Воруют! Средь бела дня! Мне детей кормить нечем! Да вот что ты воруешь? Все время воруешь, блин. Конечно, находить себе приключения Алина умеет. Но это не пример для подражания. Согласна. Искусственно созданный конфликт интересов был не в нашу пользу. И вот они. Ну, видимо, нет. Какой шумный мужик, а? Ты какого-то ведра. Да, шиповники. Так, пойдем. Сейчас нас опять увидит. Опять куда-то заходить. Мы решили окольными путями исключить возможную встречу с приобретенным недоброжелателем. Алина, ты всегда придумываешь сложный путь.
Ты знаешь, что по астинской мифологии Авшати – это божество, которое покровительствует охотникам и диким животным. И вот это получается, что все вот это его владение. Ну да, посмотри, как он сидит. Вот так и смотрит на свое царство. Да. Ну, вообще-то считается, что он живет на горе Адай-Хоха, это вот чуть выше. Ну, ты говоришь, смотрит, да? А на самом деле это старец, у которого нет одного глаза. Как он одним глазом смотрит? Авшати возвышается в обрамлении горных склонов и шелковистых трав, а всевидящее око Зуара обращено вдаль. Монументальная фигура старца изображена сидя на внушительном постаменте и опирается на огромный посох. Покровитель охотников зорко смотрит за своими стадами, пасущимися у подножия великих гор и в лесных дебрях. Подойдя к фигуре Авшати достаточно близко, можно почувствовать бешеную энергетику этого сакрального места. Смотрю и наслаждаюсь видами, открывающимися с этой высоты. Да, действительно, находясь на этой возвышенности и наблюдая за этой красотой, по-настоящему чувствуешь себя чем-то большим, чем ты являешься. Больше, чем человек, больше, чем нарт, больше, чем богатырь. Все-таки это место для божества. Сразу создается впечатление, что это сказочное место, наполненное невероятными природными красотами. Погодите, а как же эта локация для фото в Инстаграм? Но лично для нас это условное место. Алина, давай договоримся. Если я где-то затеряюсь или ты, и не сможем друг друга найти, давай встретимся у Сталина. Почему у Сталина? У Сталина Ивановича Хитогурова. Не, ну я тебе объясняю, у Сталина, вот посмотри, картина Сталина. У Сталина. Так, давай, не спорь, давай у камня. А у камня вот этого? Да. Давай, все. Все, давай, пошли. Дальше асфальтированная трасса заканчивается, и придется немного потерпеть тряску до гостиницы «Сказка». Собственно, наша цель – покататься на канатной дороге. Ну что ж, если вы думаете, что мы находимся где-то на территории стройки, то вы глубоко ошибаетесь. Мы на горнолыжном курорте, да, находимся сейчас. Он находится в сосновом лесу у подножья Сказского ледника, отсюда и название. Расположение в горах на высоте около 2000 метров обеспечивает чистейший воздух в этой местности. Всего в 70 метрах от здания расположен подъемник канатной дороги. Здравствуйте. Здравствуйте. Здрасте, здрасте. А вы здесь работаете? Да. Вот как раз-таки вы нам и нужны. А скажите, на реконструкции давно гостиница? С мая месяца. Это вы сейчас подготавливаетесь к новому сезону? Надеемся, что к зимнему сезону точно успеете, подготовимся. Да? Надеемся, Желаем, что чтобы подготовимся. это осуществилось ваше. Спасибо. Ну, если канатная работает, может быть, все-таки прокатимся? Давайте. Да? Давайте. Пойдемте. Есть определенные правила. Смотрите, главное не раскачиваться, закрыть поручень, сидеть смирно. Нельзя вообще шевелиться. Просто смотреть по сторонам и наслаждаться природой. Итак, мы разделились. Я выбрала для себя приятного собеседника, Класс. который знает об этих просторах уж точно больше, чем Руслан. Да. Нашла себе нового соведущего. Ну что ж, ребята, мы уже сели, заняли свое сиденье, а мы едем с Хасаном. Хасан. Высоко в горы, вон туда. Ей уже неинтересно со мной, понимаешь? Все, Хасанчик. Ничего, Алина, ничего хорошего. А есть туристы, которые каждый год приезжают, и вы с ними сдружились? Да, есть такие. Есть у нас из Воронежа постоянные клиенты. Уже на протяжении 10 лет они приезжают. С Москвы много очень семей, которые любят именно вот в этот период приехать, собрать грибы, ягоды и уехать к себе.
ближайшее время туристический комплекс «Сказка», куда входит канатная дорога и гостиничный комплекс, вновь начнет принимать туристов из разных уголков страны. Любители горных лыж по достоинству оценят горнолыжную трассу с перепадами высот до 500 метров. Как раз вот мы сейчас поднимаемся к Сказскому леднику. Вот эта канатная дорога ведет прямо туда, да? Ну, практически. Если хотите еще острых ощущений, то можно, конечно, поближе, но и МЧС не рекомендует, ну и, соответственно, мы тоже не рекомендуем прям близко подходить к леднику. Ну, за острым ощущением я обычно отправляю Руслана, если он не сопротивляется. Конечно, интереснее. Молодой парень, конечно. Старик тебе уже не устраивает, да? Видишь, замену сразу. Хорошо, посмотрим. Посмотришь у меня, если она меня видит. Опять селфи, наверное, снимает. Конечно, если вы не хотите воспользоваться канатной дорогой, можно выбрать самостоятельный подъем от отеля, чтобы размяться как следует. До верхней точки тропы у Сказского ледника более 2700 метров над уровнем моря. В этом есть своя прелесть. Как только выходите на тропу, которая идет вдоль канатной дороги, сразу же открываются потрясающе красивые виды, которые сопровождают вас до самой верхней точки. Хасан, получается, Адай-Хох знаменитый. Это вот здесь, да? Да. Самая вот эта гора, отсюда она кажется ниже, чем вот этот пик. Но если мы заберемся в село, то оттуда уже отчетливо видно, что гора Монах совсем низкая гора. И вот лесенкой вот так наверх сразу видно, Получается, что... Авшати там находится. И сидит и наблюдает за всем, что здесь происходит. Да. Действительно, невозможно оторвать глаз от пиков огромных гор, где плавно плывут белые облака, а малахитовые лесные ковры надежно скрывают от праздных глаз древние ущелья. Воздух. Смотри, чтобы у тебя Под голова ноги, не под ноги закружилась. смотрите обязательно. Кстати, да, под ноги нужно смотреть, потому что можно прокатиться, не дай бог. А что это за пушка? Это вы от туристов так отстреливаете? Нет, отстреливаются лавины, но это не мы делаем, это определенные службы совместно с МЧС. После сильных снегопадов пару дней мы ждем схода лавин, туда людей не пускают. После того, как МЧС видит, что уже все лавины сошли, то, соответственно, трассу открывают. Тоже как достопримечательность этих гор, потому что любой турист, приезжающий, поднимающийся сюда, он обязательно должен сфотографироваться около. Да, потрогать, порулить Да, у тебя этой есть пушкой. вот фотка с пушкой? Кстати, нет, давай сделаю. И щелк. Алина, 60 на 80. 60, Так, Алина, 20 на 90. 20 на 90. 40 на 80. Что значит 40 на 80? Ну а что, ты 90-60 на 90 тоже не знаешь, что ли? Ты что, не разбираешься, что ли? Я зря крутила. Они уже, я 1000 раз уже кручу, я настраиваю, а ты не стреляешь. Где снаряды вообще? Что это вообще происходит? Такой серьезный человек, чем я здесь занимаюсь? Серьезный человек, чем я здесь занимаюсь? На заметку, если вы, как и я, не умеете маневрировать по горным склонам на лыжах, то в гостинице работают первоклассные инструктора по горным лыжам и альпинизму. Также на территории отеля есть возможность взять на прокат лыжи, сноуборды и коньки. Какие у вас эмоции? Давайте рассказывайте. Видели Сказский ледник? Просто вау, что называется, чистый воздух. Так. Красота неимоверная просто. С двух сторон горы, а вообще, когда мы только заезжали, знаете, у нас пасмурно было, и тут вдруг такое окно, вот этот вид на ледник, и мы все ждали, когда ехали по серпантину, что сейчас вот оно откроется, и реально через тоннель выезжаем, все, солнце светит. Ну, как говорится, свет в конце тоннеля. Да, вот мы так и сказали, свет в конце Вообще, мы не тоннеля. знали, что у нас в России есть такие красивые места, и очень здорово, что можно у себя в стране путешествовать и наслаждаться, дзен ловить. Вот. Нам так точно этого в Питере не хватает.
Кстати, здесь организуются экскурсии по заповедным местам Цейского ущелья, где и находится главный памятник архитектуры Северной Осетии – святилище Риком, куда мы и направляемся. Среди древностей Северной Осетии Риком занимает особое место. А теперь добрый совет всем туристам, жителям республики, желающим посетить это святое место. Обязательно ознакомиться с правилами посещения этих мест. Нельзя нарушать их. В Риком женщины не заходят, и наверняка вы спросите, почему же тогда я иду вслед за Русланом? Здесь есть Мары Макувандон. Алина, а вот здесь наши пути расходятся. Я пойду прямо, а ты иди направо. В женское святилище по правилам приходят только замужние женщины, вознося молитвы о здравии родных и близких. Но перед тем, как вступить на эти земли, необходимо поститься минимум 3 дня. Наверняка вы бы спросили, почему в этой нише столько монет, личных предметов женщин в виде гребня, золотых изделий. Их оставляют в знак благодарности. Святилище Риком расположено в глубине Цейского ущелья, на высоте 1946 метров над уровнем моря. По одной из легенд, некогда Уаштырджи, покровитель мужчин, путников и воинов, решил возвести для астинского народа святилище из вечного, негниющего дерева. А такие деревья росли в лесу за Рикомом. Уаштырджи приказал своим валам перебраться через ледники и привести деревья. Деревья сами падали, повозки наполнялись, а волы по указанной дороге везли необычный строительный материал. На месте будущего святилища повозки сами разгружались, а волы возвращались к Уаштырджи. Так гласит легенда, без помощи человека возникло святилище Риком. Дартар Армаштар Налгоймактан. Дальше только мужчины. Only men, чтобы люди разных народов могли понять, что с этого места начинается мужское святилище Риком. И поэтому мужчинам, которые направляются туда, следует разуться, что я и сделаю. Говорят, разувались в том случае, если человек не был уверен, из какого материала сделана обувь. Святилище Риком – одно из древних святилищ в Северной Осетии. И это олицетворение чистоты. И поэтому человек должен приходить сюда только с чистыми помыслами и переносить только чистую пищу, чтобы воздать ее Господу. Здесь просят богатый плодородный урожай, исцеление от болезней, защиту от врагов и неприятелей, а также об удачной охоте. Праздник Риком проводится в июле. При этом происходит жертвоприношение. В этом обряде могут участвовать только мужчины. Как вы видите, он сооружен из бревен сосновой породы, без использования каких-либо крепежных элементов и гвоздей. И в этом смысле он уникален. Между бревнами отсутствуют щели, что свидетельствует о древней технологии строения. Конструкция сооружения увенчана двухскатной крышей, а по ее краям просматриваются декоративные фрагменты с уникальными орнаментами. Памятников древнего зодчества в республике сохранились единицы. И лучшим среди них, несомненно, является Риком. Находясь в Цейской котловине и пожирая глазами эти просторы, можно резко влюбиться в эти места. Нам всегда катастрофически не хватает времени, чтобы успеть запечатлеть на камеру все, что мы видим по дороге. Руслан, так, уже вечер, и нам в быстром темпе нужно идти по этой тропе. Все надо в быстром, все в быстром. Тебе один шаг, мне 300 шагов. Темнеет. Ты знаешь, куда я сейчас иду? Нет. Да я могу прочитать это. Экотропа к водопадам реки
Шагациком-Дон. Шагациком-Дон. Все, хорошо, давай. Хорошо сделали для туристов вот эти оранжевые указатели. Это же территория заповедника. Здесь даже рассказано на деревьях, какое это дерево. Дорогие друзья, хочу познакомить вас с замечательным, красивым молодым деревом под названием вязь голый. Голый вязь. Незаметно нас настигли туристы, идущие уверенным шагом по незнакомым местам. Есть еще желающие увидеть вечерний водопад. Первый раз идем. Так мы посмотрим, как они дойдут, и мы за ними. Какой ты хитрый все-таки. А вдруг медведи там, Не волки? отмазывайся, давай, пойдем быстрее. Это все-таки лес, заповедник. Дорогие друзья, мы пересекаем особо охраняемую природную территорию. Можем наблюдать за местными аборигенными видами животных. Это снежный человек, снежная баба и их дочка, снежная женщина. Юная, красивая блондинка. Мы увидим ее, кстати? Сейчас увидим. Дорогие друзья, вашему вниманию хочу представить мох обыкновенный, но с необыкновенными свойствами. Некоторые животные его используют как питательную среду. И А Вайнберг знает, что ты хочешь составить ему конкуренцию? По-моему, ты затеял что-то неладное. дорогие друзья, познакомлю вас с представителями местного ареала. Снежный человек обыкновенный. Снежный человек, толстый человек, пойдем. Я стою на перепутье. Верхний и нижний. Выбирай, какой хочешь. Большому кораблю большое плавание. Беру большой. Надеюсь, я его больше не встречу. Ты опять здесь? Так ты же по нижней дороге пошел. Я по верхней пошел. Ты Как ты мешаешь мне все время? ходишь? Под ноги лезет. Дорога у нас заняла около 40 минут, но если есть интересный собеседник, то время пролетит незаметно. Эх, лещина ты моя, лещина обыкновенная. Величина, ты чего? А вообще на этой территории есть возможность встретиться с дикими животными, и поэтому желательно производить умеренный шум. Ой, зря я быстро вперед пошла. Руслан! Руслан! Что ты кричишь все время? Я не кричу, я тебя звала, думала, я потерялась. Не бросай меня больше, ну я Здесь погорячилась. лес. Ну Здесь что? нельзя кричать. Здесь животные среагируют на твой крик. Ну ты меня спасешь, ты вон А, сколько ты убежишь, мяса. да? Ага, вот так, да? Да, Как всегда. как всегда. А ты думал по-другому? Будь осторожна здесь. Ну, я за дерево держался, видишь? Вот Алина и водопад. Красота, лепота. Только не плачь. Я думал, он больше, ты понимаешь? И вот ради этого водопада. Нет, он стоит того. По-настоящему. Я тебя хочу обрадовать. Если ты хочешь увидеть еще больше водопада, то нам еще нужно чуть-чуть пройти наверх. Не, не хочу я больше водопада видеть. Я так и знала. Ну ладно, я сама сейчас глазами коптера туда взлечу. Да ладно. А, технологии, технологии. Удивительно. Ты что, кибернетический организм? Взлетит она. Еще чуть-чуть, и мы будем у водопада. Эй! О! Именно с этой точки нам открылся необыкновенный пейзаж. Глядя на это, мои филологические навыки исчерпались окончательно, чтобы описать эти горы. Это пища для глаз и души.
Шагацикондон поражает с первого взгляда. Этот каскад стекает со склонов невероятно красивого каньона. У подножия довольно высокого потока легкие брызги освежают лицо. В окружении гор, покрытых лесом и окутанных перламутровыми облаками, мы думаем, что обязательно запомнится путешественникам наш Шагацикондон. Здесь замирают от восторга и подолгу рассматривают открывшиеся горизонты. Стоишь и вслушиваешься в таинственный шепот воды, который уносит высоко-высоко наши мысли. Ой, пока мы возвращались обратно, незаметно стемнело. Конечно, идти посреди леса очень уж страшно было, да и путь пешком не близок. Но яркие огни, которые дали нам надежду на ночлег, согревали душу. Какая-то крутая гостиница. Откуда в Осетии такое здание нестандартное? Вглядываясь в огромные окна, очень захотелось оказаться в этой умиротворенной обстановке, которая царила в эту глубокую ночь. Но есть одна условность. Мне даже нравится. Перед входом в гостевой дом нужно переобуться. Ой, как тепло. Ой, здравствуйте, да. Как холодно, да. А можно бармена, да? Спасибо. Спасибо. Как здесь симпатично. Наконец, сейчас будет чай горячий. Вы похожи на девушку, которая нас встречала, администратора. И на девушку администратора, да? и я за всех, да. Ну, как классно. Как меня расслабило. Какой чай, какой ободряющий чай. Прекрасно. Ну, раз вы у нас остановились, я хотела бы ознакомить вас с нашим гостевым домом, и вот хочу вам подарить такие прекрасные карты. Это и визитные карты, и карты по ущелью. Ой. Ну, как раз-таки нам это понадобится завтра. Ух ты. Ну, тогда пойдем посмотрим, да? Конечно. Так как мы попали сюда в ночь, особо чувствуется здесь приятная атмосфера для комфортного отдыха. На улице оглушительная тишина, а внутри легкая музыка. Что пойдем? Подождите, вот это же цейский корсиканец, Мыти. Ой, Аслан. Привет, да, мы знакомы. Привет, привет. Неожиданно, что ты здесь. А мы приехали на съемки по Цейскому ущелью гуляли, и дорога нас привела именно сюда. Мы тебя не ожидали здесь увидеть. Ну, меня-то и не ожидали, да. Ну, перво-наперво я в данный момент в гостях у друзей. Да, но помимо этого у нас с директором гостевого дома 1950 Маратом есть совместные планы, проекты. Интересно, что за в проект? будущем на территории вот данного гостевого дома сделать краеведческий музей. Потому что здесь большинство посетителей это не местные, да. Мы уже здесь практикуем, уже пару раз у нас были мастер-классы по пивоварению, по осетинским пирогам. Ты сейчас серьезно? То есть на территории гостиницы можно провести мастер-класс, где человек может посмотреть, как варят осетинское пиво? Да. На самом деле у нас сейчас нет возможности поучаствовать в пивоварении, но нам повезло в другом. Буквально через пару минут здесь будет другой мастер-класс, в котором мы примем участие. И вновь, дорогие друзья, в нашей программе рубрика «Ночные пироги». В данном случае уалибахи и картофчин. И эту рубрику ведет замечательная шеф-повар, мастер по производству пирогов Оксана. Давайте поприветствуем. О, сколько гостей.
Ну и, конечно же, с ней, как всегда, будет рядом Алина. Ну, посмотрим, что она умеет. Оксана, приступайте. Спасибо. Давайте, с чего начнем? Показывайте. Мы заранее подготовили тесто для вас и сделали шарики для него, сделали начинку, чтобы вы могли уже приступить. А что в состав входит начинки? Так, в составе начинки у нас сегодня чисто осетинский сыр, соль. Добавляем только соль. Больше Какой запах. Ты сейчас не поверил, что это сыр? Ну, я запах хотел. надо его размять хорошо, чтобы без комочков, без ничего, и делаем кругляшки. Так, а это у нас картошка. В картошку добавляете что? Тоже только сыр. Сыр добавляем и соль. А картошку? Ну, многие добавляют, картошка тоже есть. Вот. А многие добавляют туда еще лук, зажарку. Ну, это дело вкуса уже. Чтобы все понимали, готовит Оксана, Алина и кто-то из зрителей телевидения. Посмотрим, дотянутся они сюда, конечно. Куда ты спешишь, Алина? Я Смотри. хочу ее обогнать, она лучше меня делает. Я думал, это мастер-класс, а это батл какой-то. Осетинский пирог – это не просто еда. Их приготовление и потребление – это целый ритуал, который имеет в осетинской культуре большое значение. Ну как, у меня получается или нет? Ну, Руслан, похвали меня, пожалуйста. А что тебя хвалить? Я пока не вижу результата. Ну, ты не видишь, что у меня Вон у круглый тебя пирог получается. картошка уже виднеется, там, машет руками. Это специально сделано. Специально одно отверстие должно быть, а у тебя как будто облаками заплыло. Да. А ты вообще знаешь, для чего эта дырочка? Чтобы он не взорвался и по печке его не раскидал. Ну хорошо. Вы знаете, мне уже нравится мой пирог. Я не знаю, как вам. Ну, не знаю. Ой, Руслан, смотри. Не перехвалите ее, а то она поверит. Да я сама себя хвалю сейчас. В зрителях сидят наши гости. Может быть, Руслан, ты спросишь, кто пробовал уже пироги у нас? Давай, пожалуйста, пройди, пожалуйста, да. Сегодня попробовали очень вкусные пироги, свекольный батон. Да? А с мясом еще не ели? Еще не пробовали. Это у нас здесь на десерт обычно Конечно, приносят, да. Как бы, Да, Остинский десерт, пироги с мясом. дозировать ощущения, а то нельзя сразу с мяса начинать. Постепенно. А вот какой пирог вы бы хотели научиться готовить? Ой, я обожаю печь, поэтому я смотрю на вас с удовольствием. А у вас сейчас есть возможность это на Как практике раз у нас, проверить? да, одно тесто Потому что свободно, вот вы одно можете к нам осталось свободно, присоединиться. потому что Давайте, мужчина не подходите. готовит, а девушка может. Давайте. Сейчас Впервые, научу. впервые. Можно нам еще один фартук, да? Я смотрела, наблюдала, помню, что нужно мукой присыпать. Так. Пожалуйста, Оксана, помогите мне. Давайте. Кладу сыр. Да. И дальше что-то вот такое делаю. Да. О, Господи, это А вы как большая импровизатор. фекалия. Вы повар-импровизатор, посмотрите. Блин, а вот дальше сложно. Это какой-то новый пирог получается. Надо что-то оторвать, да? Да. Вообще умельцы Я не умелец. отрывают, да? Нет, не отрывают. Я умелец. Все, я не оторвала. Муж будет есть, наслаждаться. Вы не спешите, а то слоеный тортик получится. Мне кажется, эксперт тут не вы. Я дегустатор. Я же- Получил. Девушка тут внимательно смотрела, как это все делается. Теперь нужно размять, да. Вы первый раз это делаете? Я пробовала делать хачапури по-эмеретински, там похожий способ, но я это Ну, это что-то другое, да. Это... Вот, поэтому У них очень сыр здорово, другой, что да. есть возможность попробовать это сделать с вами. Красота. Тут я даже не смею вмешиваться, потому что я прям увлеклась. А меня сразу на место наблюдением. поставили, я же не эксперт. Ну, так я сам- вот, Что да. вы? Так, теперь мне нужно аккуратно его стрясти как-то на Да. да? Блин, я боюсь. Если его стрясти, он мимо сковородки упадет. О! И дальше. Это чудо магия. чудесное. Да, я чувствую, Вы готовились. происходит. Я надеюсь, Что, правильно все делаете? Говорите, вы же эксперт главный. Ну, девушка слышала, она знает, как делать, да. Да, дырочку небольшую, да. Ой, вы исследовательской работой занимаетесь. что вы сделали? Это уже археология, вот то, что вы там делали. Это... Да, нижний Мне слой, кажется, чтобы вот не до сыра, да? Это все? Чтоб сковородку не увидеть, главное. Так, вниз. О! Для первого раза. Вот расскажите, какое ваше любимое блюдо, которое вы готовите в семье?
часто готовлю еду, которую я не очень люблю, к сожалению, потому что обязывает режим. У меня маленький ребенок, приходится очень часто готовить много супов и прочего всего. Я очень люблю тортики, вот, но готовлю их не так часто, потому что я работаю, и у меня не всегда хватает времени. Я люблю тортики, конец. Так, откуда вы к нам приехали? Из Москвы. Вы обещаете дома у себя приготовить осетинские пироги? Обязательно. То, что вы сейчас приготовили, это не что-то подобное, а что-то бесподобное. И все мы сегодня продегустируем и поймем, что сегодня у нас получилось. Хотя бы сейчас ты чувствуешь, запах уже идет, развивается. Что странно, я не чувствую запаха, надо проверить свое здоровье. Ладно, шучу я. Мне кажется, у него что-то с нюхом не так, да? Не, ну все чувствуют, как можно не чувствовать этот запах. Ну просто благоухание вот этих цветов. Что-то ты не в тему, Руслан. Подожди, давайте дальше поговорим про Коровы, пироги. которые молоко давали, из которого сыр получился, они кушали с этих лугов, ты понимаешь? Хорошо, тогда вот начинаем с коров. Сыр откуда вы берете? Это местный сыр? Да, это местный сыр. Здесь помидоры, огурцы, все продукты, которые выращивают здесь, они прямиком идут сюда. Да? Понимаешь? Все выращено в горах. Так, первый пирог пошел. Осетинские пироги готовят исключительно женщины. При этом женщины должны выполнять два правила. Первое. Готовка должна проходить в полной тишине. И второе. Волосы женщины должны быть убраны под платок. Пироги считаются ритуальной едой, а значит, к ним необходимо проявлять уважение. Я считаю, что для первого раза это 100 баллов. 100 баллов. Первое место с номинацией «Новичок». И для того, чтобы в этот прекрасный осенний вечер мы провели главный ритуал в застолье осетин, исторический такой ритуал, архаичный, вот, чтобы посвятить вот эти 3 пирога, которые приготовили наши замечательные девушки, Богу, мне нужно позвать за стол еще 2 старших. С пирогами связаны 2 символа – круг и треугольник. Первый – это земля, бесконечность и высшие силы, а второй говорит о плодородии земли, ее силе и стабильности. На праздничный стол обычно подается по 3 пирога. Это не случайно. Верхний символизирует Бога, средний – солнце, а нижний – землю. Кроме того, во время застолья в определенном порядке произносятся молитвы. Ну что ж, после насыщенного дня наш гостевой дом прямо располагает ко сну. Легкое потрескивание дров в камине и приятная музыка больше сейчас придает романтики. Но мы настолько устали, что поспешили в наши номера. Ведь следующий день обещает быть не менее насыщенным. Утро в гостевом доме совершенно необыкновенное. Здесь имеются 2, 3 и 4 местные номера с высоким уровнем комфорта, с современной мебелью. Преимуществом гостевого дома является фактор удаленности от шумных дорог с маленьким количеством номеров, рассчитанных всего на 28 человек. На территории гостевого дома имеется высокоскоростной интернет, прекрасная веранда, где можно посидеть, поесть и отдохнуть от палящего солнца или наоборот, принять солнечные ванны. А вот эти пейзажи надолго останутся в нашей памяти. Ох, какое утро! Руслан! Алло! Ты что, здесь уснул, что ли? Ой, я хотел рассвет встретить, а опять пропустил, опять. Как жаль. Посмотри, какая красота, Алина. Каменистые вершины, вот эти лиственные своды гор, снежные пики. Как это красиво. Как будто вот
Союз художников республики собрался и все это рисовал, понимаешь, облака, небо. Их я пропустил. Вижу. Ну ты все проспал. Да. Ничего страшного. В следующий раз приедешь и встретишь рассвет. А, как обнадеживающе звучит. Да? А что ты пьешь? Утренний кофе. Принеси мне тоже. Спасибо. На территории отеля вы можете слиться с природой. Ведь пешая прогулка активизирует метаболизм. Маршрут при желании можно менять, недалеко расположен Теренкур. Несомненно, увидеть интересные моменты и получить положительные эмоции – это основная цель прогулки. Но хватит любоваться красотами. Пока мы дожидались нашего ученого, который покажет нам Цейский ледник, мы уловили момент для беседы с Маратом Цагараевым, совладельцем гостевого дома 1950. А если выходишь на террасу, такой вид открывается. Я думаю, все гости чувствуют восторг. Скажи. Во-первых, это намоленные места, святые места. Своя энергетика, люди приезжают и это чувствуют здесь. Почему этот гостевой дом называется 1950? Это год? Кстати, часто очень гости задают этот вопрос. Это не год рождения, не начало строительства, а высота над уровнем моря 1950 метров. Все оказывается просто. Вообще концепция гостевого дома, чтобы гости себя чувствовали как дома. Это основная идея. Допустим, турист сюда приезжает. Какие дополнительные развлечения он может здесь получить? Мы организуем экскурсии по сети, трансфер предоставляем. У нас есть пешие прогулки. От нашего гостевого дома мы разработали карты. И человек может спокойно по 4 маршрутам просто ходить индивидуально, без гида. А вообще в каком году построили? В 2015 году мы начали стройку. И в прошлом году, в ноябре, мы запустились. А вам кто-то содействовал в постройке этого здания? Хотелось бы, кстати, спасибо сказать директору горзараспределения Албегу Алану по Лагирскому району. Вот его личное участие и администрация Лагирского района, вот они нам помогают сейчас. В ближайшее время они нам обещают, что у нас появится газ. Гости приезжают со всей России. И то, что им, в принципе, нравится, это, Это мы сами вчера заметили, между прочим. Очень уютно. Гости довольны. Самая высокая оценка – это вот искренние эмоции, да, и пожелания дальнейшего развития, со стороны гостей. Вот, это самое главное, наверное. Побежали. Нас уже ждет. Кто ждет? Павел Юрьевич. Мы уже договорились. здесь. Здрасте. Ну все, мы готовы. Поехали. Давайте. Но перед походом на ледник нам предложили подняться к ретранслятору на высоту около 3000 метров. Кто же откажется? Зачем туда люди поднимаются? Для чего? Что там хотят увидеть? Там кругозор 360 градусов. Ага. И что можно увидеть, Уникальное допустим? место для сети. Справа там Изур будет, потом видно дорогу, Волокон, то, что выходит. Да. Будет очень красивая дорога. Сазанте, приезжайте, Приморское ущелье. Ну, естественно, на легковой машине сюда невозможно подняться, да? Желательно на внедорожниках. Да. Потому что это будет нереальная задача, мне кажется. Как трясет. Да, но оператор справляется, несмотря ни на что. Протяженность пути примерно чуть больше получаса по живописной заезженной тропе. Довольно популярный маршрут, как выяснилось. Незаметно мы оказались на такой высоте, что, глядя с машины вниз, захватывало дух. Так близко к обрыву. Ух! И тут такая восхитительная красота открылась нашему взору. Лично я потеряла дар речи на миг. Это просто восторг. Мы сейчас с вами на Цейском хребте. Высота примерно 2900. То есть это уже так, верхний край субальпийского, почти альпийский пояс. Вот это боковой хребет. Да? Вот это вот скалистый хребет. Вот это гора, массив горы Кионхох. Вон Кариухох, дальше туда Дбау, Чжитыхох, Араухиах. Вот там в облаках сейчас не видно Уаза. Уаза, да? Да. Значит, вот видите, дорога идет.
это перевал в Дигорию. Которая дорога? Вот, Вот, верхняя, да? Да, вот дорога идет, идет, идет. И вот она там скрывается. Вот это вот там уже Дигория. Вон там Верхний Мизур и Кшюрт. Дальше. То есть практически все на ладони здесь. Да. Здесь все видно. Все видно. Да, всю Осетию можно увидеть. Почти всю, да. Живность вообще здесь обитает? Обитает. Вот там туры чуть подальше, иногда доходят сюда. Медведь тут гуляет. Да. Рысь здесь ходит. Зайцы. И считай, что нам сейчас повезло, потому что не всегда здесь такое чистое небо бывает, да? Ну, в общем, да, конечно. Тут погода очень изменчивая, да. Павел Йолич мог бы рассказывать еще долго, так как в нем очень много информации, и пока погода действительно позволяет, надо спешить на следующий объект. Кстати, мы воспользовались той самой картой, которая нас привела в Верхний Цей. Так как фамилия Байсевых родом из Цея, меня интересует здесь абсолютно все. Тут было несколько сел, вот это, пожалуй, осталось самым таким населенным. Сколько здесь на сегодняшний день домов приблизительно? Где-то 15, наверное, да? Нет, населенных, старых, вот именно таких домов, я не знаю, штук 5, наверное. То, что вы многое видите вот дальше там, это уже новоделы. Тут еще какие-то села мне, например, называли, там, Быхнар. Я вообще не знаю, где это толком находилось, это село. Быхнар я вообще первый раз слышу такое. Ну вот, представьте себе. История Цейской котловины прослеживается с начала XIV века. С тогдашними, ныне уже заброшенными поселениями Быхнар, Каягушт, Дыджицар. Позже появились другие поселения – Верхний Цей, Нижний Цей, Цефта, Кожа, Абайтиков, Хукали. Они были густо населены людьми. Но идет время, и меняется жизнь. Так же изменила жизнь этих сел. Сегодня жителей гораздо меньше. Но это не мешает им держаться вместе в радости и в беде. Эти дома расположены в обрамлении лесного массива, и местным жителям можно позавидовать, ведь их день начинается с волшебства и заканчивается им. Ступать по земле, по которой когда-то, возможно, ступали мои предки, это очень волнительно. Ну что, как вы считаете, продолжим наше путешествие? Ну да. Мы запаздываем, да, можем не успеть. Теперь про основную нашу цель. Этот поход легко доступен для туристов, и именно поэтому Руслан этот раз не сбежал. Павел Юрьевич, мы сейчас находимся на начале экотропы. Расскажите нам, пожалуйста, куда эта дорога ведет? Вот эта тропа ведет к Цейскому леднику. Она проложена по старой дороге, по которой когда-то возили руду. Вау, как интересно. Там наверху был рудник, маленькая обогатительная фабричка, ходила полуторка вот по этой дороге. Ну тогда мы готовы следовать за вами. Поехали? Пойдем. Все, идем. В горах, в принципе, невозможно потеряться так, как на равнине. В равнинном лесу вы действительно можете потерять ориентацию, или в тундре, например. Там бывает такое, человек отошел от лагеря, на километр, и все, он пропал. Здесь есть верх и низ. Как правило, вы, когда идете в горы откуда-то, вы поднимаетесь. Так вот мы сейчас поднимаемся. То есть, если чтобы вам вернуться, вам надо спуститься. То есть вниз по склону, вышел до речки, до ручья, пошел вниз. Вышел на тропу, пошел вниз по тропе. Опасность может быть какая? Что вы упретесь в скалы. Если, например, вы идете вниз не по той же тропе, по которой вы поднимаетесь, вы можете зайти в какое-то сложное место, откуда вам будет трудно выбраться, и придется возвращаться. Например, со мной такое бывало неоднократно. Поэтому в горах очень важно, когда вы куда-то идете, думаете, как вы будете спускаться.
естественно, может получиться так, что вы спустились, но не туда, куда вам нужно было, не туда, откуда вы пришли. Вот это может быть часто. Ну, скажем, в Цейском ущелье, конечно, вы придете туда же, потому что узкое ущелье, одна тропа. Так что в горах самое главное – придерживаться определенных троп, отмаркированных маршрутов. Поэтому, например, в правилах и оговорено, что с тропы сходить нельзя. Так, мы сейчас дошли до моста. Это что за мост и что за речка здесь была? Вот это мост через Белую речку. По-астински она называется Четой или Четой-Дон. Вот. Этот мост сделали буквально месяца 1,5-2 назад всего лишь. В прошлом году паводок снес здесь 2 моста. Так сильно поднимается вода? Да, она идет с камнями. Причем ручей в прошлом году перешел сюда. Ого! Вот, пожалуйста. Ну, я бы сказала, что дорога несложная на самом деле. Нет, тут все просто. И... Протоптано все. Да, тут надо просто смотреть вот на эти значки, на стрелки, и никаких проблем не будет. Из-за того, что это очень тяжелый маршрут и по погоде, и по высоте. Когда-то я этот маршрут проходил один в охотку. Хотелось, и я шел. Сейчас я когда думаю, что туда надо будет идти, я уже как-то без энтузиазма. Тут не играет роль дальность, играет роль высота подъема. Мама его потеряла, и он, бедненький, остался один тут. Вот про медведя. Мама потеряла, отец неизвестен, да? У нас, по-моему, передача, что-то у нас не в ту сторону она что-то сворачивает. У нас не о проблемах семьи, у нас о природе. Вот на какое дерево похоже, Руслан? На пенек? Пенек – это не дерево, Нет, это пенек. Бывшее дерево. Ну, на фоне туи, конечно, пенек. Руслан больше похож на грибок. Мы тут прошли такой длинный путь, и осталось буквально где-то 10 минут до ледника. Как вы думаете, мы вот с Русланом справились? Вы вообще путешественники просто зверские. Супермены. Кстати, наши зрители могут к нам присоединиться, да? Да. До ледника можно круглогодично подниматься? Нет. А как? Реально до ноября. Все будет зависеть от того, когда выпадет первый такой более-не-менее серьезный снег. И тогда уже это будет сложновато на самом деле. Пройти можно, но это уже рискованно. Ну, пройти можно, да. А весной я бы не советовал сюда ходить до, может быть, мая, потому что тут могут быть и камнепады, там, где проходим недалеко от скал, и селевые потоки. Ну, в общем, лучше все-таки лето и ранняя осень. Вот эта громадина! Широким 400-метровым потоком Цейский ледник спускается с хребта. Смотришь на него и поражаешься. Когда мы подходили к языку громадной наледи, казалось, что время застыло, как и этот ледник. Но как только стрелки снова начнут движение, ледопад обрушится вниз пенными потоками. Поэтому будьте осторожны. Красота обманчива. Руслан, вот мы как раз стоим у подножия вот этого крутого ледника. Тебе не страшно? За тебя, да.
Павел Йоэлич, вот скажите нашим туристам, чтобы вот заходить вот сюда не положено. Да. Почему? Вот посмотрите, видите, вот эти камни Да. на кромке, они в любой момент могут упасть. И не думайте, что вы сможете убежать. Не сможете. Вот этот грот, его не было 1,5 месяца назад. То есть вот так, как он образовался, как падали вот эти глыбы, точно так же он может обрушиться весь. В любой момент, да, да. То есть вы никогда не знаете, что там упадет. Соблюдайте правила безопасности. Не рискуйте своей жизнью, а особенно жизнью своей. В общем, такие пейзажи есть в Караалгоме, есть в Безинги, но Цейское ущелье самое доступное. Вот. То есть вы можете утром сесть на автобус цейский, приехать сюда, спокойно прогулочным шагом дойти до ледника, перекусить и вернуться вечерним автобусом в Владик. Да, и при этом увидеть вот такой шикарный вид. И подняв наверх глаза на зеленой травке, да, да. медвежата со своей матерью. Мать, так, уходим.